Первую позицию. Да, а тут такая категория мастерс плюс, Саша, да? И 6, сколько у них, Саша? 6-4? Не знаете, примерно так. Даже раньше времени закончили. Все прогнозы сбылись. И у Александра, и у Орешка сегодня. Итак, так, да, перемагает. Финальную точку Руслан ставят, как говорит Александр Чегрин, и перемагает в турнире. Все тютелька в тютельку прогнозы прошли. Благодарим участников, змагань проигравших нет. Но первую позицию все-таки заняли Александр и Руслан. Причем в Пемнано. Ну, стайбрейк был, да, сложное время было. Игра, ну, все как бы сложилось. Так, и тогда подводим итоги все-таки. Давайте подведем итоги. Я уже с роликом здесь. С кроликом. Четвертую позицию э, Малеванный Шуликин. Третья позиция э, Дорош Василий Геннадий Тарасов. Другая позиция Карачанский Карпенко. Карачанский Карпенко. Потому что Карачанский и Карпенко выиграли у Василия Дороша 6-2. Поэтому так и сложилось. И первую позицию Александр Паврос и Руслан Силаченко. Оплески в студию. Не слышу, погромче. Слышу. Дякую глядачам за активность. Ну и лично, вот кто написал про звук, который поправили, это... Доктор сказал, да, я Ваканов. Дмитро, по всей видимости, Ваканов. Благодарю вас. До следующих встреч. Теннис Холл, Ледовый клуб с вами. Орешка также. На острие спортивной атаки. Все вроде прошло, не считая звука, нормально. И без травм. Это главное. Правда? Ну и с наступающими. Наступающими. Уже вот-вот. Скоро, очень скоро, 2026. Ба-бай.